Сегодня у нас план Барбаросса. Сегодня хотим убрать все на кухне. Я уже в каком-то ролике говорил, что на кухне очень темно. Это вот сейчас просто горит свет днем, а так вот очень темно. В общем, хотим прорубить сегодня вот здесь окно. Есть для этого окно, которое привез от квартиры, вот стоит. Одно окно мы уже в зале поменяли. Сейчас хотим, да, кстати, Дашечку вон ту. Она любит теперь там лежать. Это ее теперь там козырное место. Она все теперь видит. За всеми наблюдает. Так что вот посмотрим, что из этого выйдет. План война. Все убрать сейчас максимально. И сегодня нужно окно поставить. Обязательно. Чтобы еще успеть порыбачить сходить. Ни разу не снимал влог про рыбалку. Надо будет сделать. В общем, погнали. Будем убирать. Все, первый этап пошел. Убрали. Убрали всю мебель, занавешали дверку в зал. Вот. Не стали на улицу выносить шкафы, они очень тяжелые. Думаю, ладно, все равно их придется мыть. Ну что, сейчас начнем прорубать окно в Европу. Барыга. Барыга. Ай, смотрите, как легла. Ой, кадра. Че, мешает тебе, да? Отдыхаешь? Как хорошо тебе отдыхается, да? А мы устали. Мы устали. Бардак развели. Очень тяжело идет работа. Но нам кровь из носа надо сегодня закончить. Сегодня выдолбить, поставить окно. Фиг там с этой уборкой, хотя бы окно поставить, потому что завтра уедем домой. Выдалбливается очень, конечно, тяжело. В советские времена делали на века раствор, кирпич. Все такого качества, что мама не горюй. Ну, дай бог силы даст нам. Сегодня закончим, поди, окно. По крайней мере, очень бы хотелось. Надо обязательно до вечера закончить, чтобы еще на рыбалку успеть сходить. Что там моя барыга? Сидит. Красавица. Бардак развели. В общем, сегодня у нас не получилось сделать, как планировалось. Оказывается, столкнулись с большими трудностями. Очень-очень это сложно. Сейчас я пойду покажу вам с другой стороны, что идет. Куда бы встать? Так, вот, получается, процесс. Нужно было как-то зацепиться здесь. Чтобы теперь вот этот вот слой кирпича, если вот этот вот он лежит вот так вот, то эти лежат вот так вот. Вот так. И их вот этот, когда снимем, вот эти уберем, я думаю, что дальше вот этот слой будет уже полегче. В общем, очень сложно оказалось выдалбливать. Цемент — это бетон, а не цемент. Собираемся на рыбалку. Постараюсь сейчас вам сделать рыбный влог. Ой, что получится, не знаю. Рыбный влог. Баню топить теперь не перетопить. А что еще? По огороду, наверное, я завтра пройдусь. Покажу вам огород. Что взошло, что не взошло. Вот кукуруза, как видите, уже большущая, уже по колено. Укропа много. А мне что-то его жалко стало. Сегодня тут с утра ходил полол. И что-то мне его жалко стало весь рубить.
патиссончики, кабачки. Ну вот, не кабачки, господи, тыква. Тоже хорошо взошла. Вот это вот одна грядка только что-то не ведет. И вот эти тоже классно. А здесь посмотрите, ну все в укропе. Я говорю, давайте не будем его трогать, пусть он растет. Ну ладно, раз уж я пошел, я вам покажу. Картошка взошла. Один куст не зашел. Ну, знаете, есть подозрение. У меня у родителей уже картошка выше пояса. А здесь, ну, я же говорил, что картошку посадили только ради фасоли. А теперь, что самое интересное, фасоль-то не всходит. Почему-то не взошла фасоль. Вы знаете, мы решили ее посадить с картошкой, потому что раньше всегда... Ну, с другой стороны, есть подозрение на вот эти ямки. Вот раз ямка, и где-то была еще одна ямка, мы, наверное, на нее наступили. А, вот она, еще одна ямка. Что кто-то, скорее всего, мог эту фасоль, мою красивую, иньянь утащить. И вот одной картошки тоже нету, лунка пустая. Я не думаю, что вся картошка взошла, а именно она не взошла. Ну ладно, будем разбираться. Вот такие дела. Вишня растет. Вишня здесь была заросшая. Мы вот решили оставить вот этот ряд. Теперь, ну, ягод мало на ней. Господи, тут дело не в ягодах. Вот решили ее оставить, просто чтобы, ну, как без нее. Но будем следить за ней, будем подрезать не ради ягод, а чтобы она вот как он тот куст не вырастала. Вот. Здесь вот тоже я сегодня почистил. Тоже много трухи было. Теперь же тележка есть. Можно собирать. Да, кресло, знаете, как классно сядешь. В прошлый раз с друзьями мы здесь под деревьями отдыхали. Красавка лежит, отдыхает. Вот. Что еще? Освободили березу. Береза. Тут, видите, вот дичка выросла. Вот. Она, на нее вот этот черноплод, как она называется правильно, сильно нависала. Нам этот черноплод тоже, в принципе, не особо-то нужен. И вот тут ведер 5 можно собрать, мы его никогда особо не собираем. Вот спилили, а потом завтра уберу ветки отсюда. Ну ладно. Пойдем собираться на рыбалку. Попробую снять что-нибудь на рыбалке. Даша, ну ладно, гуляй пока я соберусь. Блять, как будто показалось, оса в сланец залетела, упала. Вот этот пятак, который я должен был перекопать под горох, остались в этом году без гороха. Ну ладно, прополол. Теперь все, мы пришли с рыбалки. Я не стал снимать, потому что не знал, как это будет выглядеть. Был и народ, и клев был, руки все в рыбе, она скользкая. Тут же надо наживку одевать, в общем, приманку кидать. И я не знал, как снимать, потому что нет ни штатива, ничего. И, в общем, ладно, в будущем я думаю, что все равно как-нибудь, наверное, сниму, когда клёва не будет. Давайте высыплю, покажу. Но в приоритете в основном окуньки. Кто не знает, окуньки это такая очень вредная рыба. Она очень колючая, очень до невозможности, страшно колючая. Но она безумно вкусная. В ней очень мало костей. Да, они вот такие вот небольшие, но вот это вот считается, в принципе, неплохой. В них мало костей, и они, как я уже сказал, безумно вкусные. Что тут еще есть? Есть еще чебаки, сорожки, или как там эти, как же их,
Рыбаки, я-то, видите, не профессиональный. Я все их названия не знаю. Ну, вот такая вот сразу чешуя вся слетает, тоже очень вкусная. Для меня это чебак да чебак. Господи, боже мой. Есть совсем маленькие окунята, каких выкидывал, а каких не смог выкинуть, потому что окунь, он заглатывает, часто заглатывает крючок очень сильно, и приходится ему раздирать рот. Уж извините за такие подробности. Вот, а если рот раздираешь, то он уже не выживет, поэтому их забираешь. Но вы знаете, ну вот видите, вот маленький совсем, к сожалению. Но знаете, я наловчился, мне подсказали, как можно пожарить этого мелкого окуня. Я просто беру, спускаю ему кишки и все. Ну, промываю, естественно, потому что они сейчас в слизи. Спускаю ему кишки, промываю его еще раз. И все, и жарю его почти как во фритюре. Ну, понятно, что посолить, по вкусу поперчить. И жарю его как во фритюре. Вы знаете, кожура это практически хорошо сходит. Но иногда можно даже кушать с кожурой, потому что, ну, маленький, молоденький. Вот. Но чистить его вообще нереально. То есть его ножом, ну, просто нереально почистить такой мелкий. Крупный бы еще можно было. Ну вот, в основном окуньки. Водятся у нас теперь еще форели. Вчера мы были тоже на рыбалке. Ну и неинтересно это говорить. У меня сорвалась форель, мне помогали даже ее вытаскивать. Знаете, она килограмма 2 была. Ну, было практически нереально ее вытащить. В общем, я их, так как завтра едем домой, поэтому я их сейчас разложу, наверное, в 2 пакета, в один не влезут, и заморожу. А дома я их уже промою нормально под проточной водой и, наверное, их все засолю. У меня есть друзья, есть кому тоже ее предложить, ну и посушу. Ну, в общем, вот такая рыбалка. Рыбалка была сегодня классная, погода хорошая, чуть-чуть червей не хватило. Ну, а так, в принципе, классно. Я доволен. Душу отвел. Очень много мелких еще вот выкинули. Вот еще мельче были. Многие мелкие сами срывались. Ну, в общем, классно. Мне нравится. Окунь я люблю. Уж лучше окунь, чем вот эти вот костлявые. Один раз у таких костлявых в прошлом году наловил. Хотел пирог с них сделать, но они все равно костлявые. А вот окунь классный. Эти вот на сушку кости высохнут. Потом можно будет кушать. В общем, вот такие подробности. Ну все, буду заниматься дальше рыбой. Дашка, Дашка, не знаю, Дашка куда-то убежала. Она, знаете, по-моему, в прошлый раз мышку поймала. И я не стал бежать за телефоном. Было тоже темно. И убежал. Кстати, в этот раз без шашлыков. Потому что бардак развели, устали. Вот вместо шашлыков посуда. Потому что дома там бардак. Виноград разрастается вообще классно. Сейчас, если настроение будет, надо еще натянуть веревок. Потому что вот она последняя, а уже просится дальше, выше. Ну ладно, буду отдыхать. Завтра тяжелый день, надо заканчивать с ремонтом. Хочется всем сказать спокойной ночи или пока-пока. А забываю, что вы-то будете всем куском смотреть. Наступил третий день. Работа кипит. Как слышите, перфоратором стучим. Сейчас прорубим окно и покажу. Поливаю малину. У нас прет полив. Вот. И буду сейчас пересаживать. Не помню, как называется. Вот этот куст. Вот этот куст. Видите, как он здесь классно растет? Он 3 метра, наверное, уже высокий. Я хочу пересадить отросток. Здесь вот есть отросток. Отросток этого куста. Ой, как классно. Сейчас я лягу здесь. Красота. Слушайте, сегодня такая жара. Вчера так повезло. Вот там есть три этих кустика.
Вот получается, они почему-то здесь не растут. Попробуем их пересадить вдоль тропинки туалета, чтобы заодно, как говорится, огородиться. Потому что здесь всю территорию убрали. И вот я подготовил лунки. И это буду ждать сейчас малину пролью. И буду пересаживать вот это вот дерево. Вот это дерево. Не знаю. Вот так вот. А вот такое вот еще вот у нас суперское решение. Классно, да? Когда наполнится ванна, она начинает наполнять бак. Когда наполнится бак, он будет стекать и в грядку. Ну, вот такое вот дизайнерское решение. Сейчас вот эти еще баки наполним. Вот. В этом году хоть с водой у нас проблемы нету. Что отремонтировали большой бак и пользуемся. Ну что, потом ягодки еще надо пойти пособирать. Сейчас там льет. Меня будет поливать. Бежит водичечка. Бежит. Все. Вторая часть работы выполнена. Окно в Европу прорубили. Окно приготовили. Теперь осталась заключительная третья часть. Тоже не самая легкая. Это поставить это окно. Вот. Надеюсь, что мы сегодня уже это успеем сделать. Вот. Будем. Теперь стало вполне, прям реально стало светло. Еще вот тут дерево подпилим. Оно все равно мешает. Оно в провода идет. И еще свету будет больше. Ну и, естественно, здесь тоже нужно будет наводить марафет. Раз уж окно поставили. Теперь все это будет видно. О, ну прям у нас что-то этот сезон начался весь в ремонтах. Все, третий этап закончился. Окно поставили. Конечно, еще работы очень много. Нужно его еще штукатурить. Ну, самое главное сделали. Потому что боялись, успеем мы, не успеем сделать. Ну, посмотрите, сравните. Очень светло. Очень стало светло с предыдущими видео. Теперь следующая задача. Теперь появился кирпич. Его же надо куда-то девать. Вот, будем закладывать вот это окно. На даче работа не останавливается ни на секунду. Вот дверь закрыл на кухне. Потому что с двери еще тоже свет шел. Ну, я считаю, что очень все равно стало светло. Но в любом случае теперь будет и продуваться кухня. Будет какой-то сквознячок здесь. Можно сидеть за столом, смотреть в окошко. Классно. Очень красиво. Так, и пошлите, я вам покажу. Я же пересадил. Ой, сегодня такая пекла стоит. Невыносимая. Жара, прям жарище. Ужас. Вот они. Трава, деревья. Не знаю, как называется. Пересадил, господи, хоть бы прижились. Залил водой. Если приживутся, будет очень красиво. Будут очень много тени. Будет загораживать, чтобы тропинку я прочистил в туалет. Немножечко. Сил не хватило там. Ну, надо кусочек природы тоже оставить, чтобы трава была. В общем, как-то так. Не знаю, где кошка. Кошку надо тоже идти искать, собираться домой. Вот. Ну, пропололи. Цветник пропололи. Первый цветник. Слушайте, ну кто там в комментарии писал, у кого жара была, отдайте вам дождь. Теперь давайте поменяемся, заберите жару, дайте дождь. Ну, наконец-то приехали на дачу. И первый приезд без этого. Так, и вот цветник тоже пропололи. Идем посмотреть ягодку.
вкусную. Сейчас схожу в баню, ополоснусь, надо собрать. Ну, она не такая красная, как было в день приезда. Я фотографию выкладывал. Боже мой. Вкуснятина. Прикольно, я скоро без телефона останусь. Опять уронил. Хорошо, хоть с маленькой высоты. Засранец, блядь. Ну что, вот, в принципе, и все. Теперь у меня точно не получится. А может, получится еще раз приехать, заснять вам еще один дачный влог. Малину тоже, видите, тоже вот обработал. Сделал немножечко участки. Это тут все было. Еще такая глобальная задача, когда здесь вот было все зарушено вишней. Вот здесь вот тоже было все заросшее вишней. Мы ее все спиливали. Там вот тоже было все вишней зарушено. Мы ее все спилили и положили под вот эту вот яблоню. Она, кстати, хорошая яблоня. Вот. И мы ее положили вот сюда, и здесь крапивой все затянуло. Теперь вот тоже основная задача постараться в этот сезон, потому что уже год пролежало. Не пойду туда, там солнце. Вот, в общем, вот расчистить. Вот под этой яблоней очень много веток. Но это вишня. Там и яблоня есть. В общем, нужно дрова эти перебирать. Вот, чтобы потом нам... Вот, чтобы нам потом печку топить да шашлыки жарить. И еще нюанс. Сделали, окучивали. И вот вижу, смотрите, что. Вот она опять, смотрите, что делает. Тварина. Опять дырка. Короче, последние лунки, оказывается, мы посадили то, что нам дали картошку пророщенную. Мы посадили ее, и нам не хватило. То есть, вот получается, одной картошинки не хватило. И мы посадили свежую картошку. Вот. И она, ну что-то не подумали, а эта свежая картошка, она не выросла. Мы ее сегодня выкопали на окрошку. Вот. В общем, вот такие вот дела. Пошел я ополаскиваться, собираться домой. До встречи в следующем влоге. Всем пока-пока. Пока.